Ну так, всем привет, это уже пятая, получается, часть прохождения The Mines. Поехали. Попытка. Надеюсь пройти в видео, собственно, Сика. Покупаем мы только отмычки, ну как обычно. Ехали. Чисто спидранин. Вообще надо бы быстрее The Hotel проходить. Меня немного бесит то, что мне дают минус 10% за скипс. Если у вас возникал вопрос, почему я не играю на основе, я не хочу ее полить. Так, опа. Прекрасно, все. Сейчас сразу посмотрим, тут ничего, хорошо. Нам надо находить закрытые ящички или же шкафчики. Погнали, бо! Погнали. Опа. Стоп, первое. Ай, блин, ладно, не получилось. Надеюсь, она сюда. Она улетела и вернулась. Там. Кстати, даже без светопалочек пока что. Прекрасно. Ну хотя бы первая, а то вообще ужас. Чё, блин? Ну ладно. Довольно интересная комната. Никогда ее не понимал. Фух. В этой комнате вообще вагонетка не нужна. А нам надо идти прямо. Насколько я помню. Каменная. Понятно. Видимо, я ошибся. Да. Нам надо было направо. Так, сейчас и сделаем. Исправляем ошибку. Может быть, ты закрытый? Я вообще был бы не прочь найти Луи. О, вот это везение. Сейчас сразу 2 отмычки по рассрём потратим. Вау. Это ценно. Так, где тут еще второй? Вот. Прекрасно. Вау. Много лута. Отлично. Теперь у меня есть таблетки, 2 контейнера и целых 2 света. Это просто перфекто. По сути, единственное, что меня сейчас немножечко смущает, так это секаторы. Но если до момента, когда я их найду, у меня не будет 3 трое батареек, то я... Ой, 3 таблеток, то я 100% поменяю их на таблетки. Опа, а это Луи. Вот как вы думаете? Ну да ладно, давайте. Пофиг. Один раз живу. Дай мне что-то хорошее, прошу. Дай секаторы, пожалуйста. Да! Отлично. А ну-ка, тут где-то он прячется. Да, вон он, кстати. Ой, не то отстегнул. Надо батарейку. Пам. Так, где эта писклявая фигня? Вот ты, блин. Ну, привет. Чтоб не смеялся. Мне кажется, или я отсюда? Ну да. Понятно. Его жизнь ничему не учит. Просто я не хочу слишком много на него палок переводить.
Так, девятка. Так что ему повезло. Опа. А вот и фигура. К слову, 10-я комната, а мы уже 5 минут заходили все-таки, как я уже в который раз говорю, все идет гораздо быстрее. 11-я. Я намереваюсь пройти тут все. Прикольно, что сделали финального босса другим. Опа, но зажигалка не так важна. Цвет палочки важнее. Жаль, что Луи мне не дал скелетный ключ. Опа. Спрячемся заранее. Опа, это сад. Ага. Интересно. И как мы видим, тут секаторы получить нельзя. Ну, это более интересно. Ау. Не агритесь. Посмотрим, что у нас есть тут. Ага. А тут мы могли просто захватить, я понял. 16-я, понятно. Спасибо за свет. Наверное. 17-я. Давайте не так сильно отвлекаться на лут. Меня интересует 19-я комната. Главное сейчас не сдохнуть. Вот чёрт. Я довольно близок к этому. Интересует 19-я комната. Уже аж ушах звенит. Йода, вы угораете. Ну ладно, это лутовая прям. Двадцатая. Как обычно. Ничего нового. Амбуш. Офигеть, амбуш. На 20-ке амбуш. Охренеть. Опасно. А, показалось. Ну, получается, все. Фух, кое-как. Жаль, что секаторами нельзя открывать. Оу, май. Вау. Летаем. Ничего не находим. Тут может быть что-то ценное, а там нет ничего ценного. Второе. Вау. Насколько я помню, тут есть генератор. Поэтому, да, нам 100% надо сейчас искать предохранители. Первый есть. Не помню, их тут вообще, по-моему, 3 может быть. А тут еще какой шкафчик. Я не помню, попадался ли мне на видео этот этаж или же просто в игре, но он довольно коварный. Отлично. И еще один. Отлично, мы все нашли. Теперь
генератор, включаем и пойдемте. Было бы прикольно, если бы генераторы работали какое-то количество времени. А после того, как они отработают, то все. Игрок был бы, по сути, в ловушке. Это было бы действительно интересно. Это было бы действительно интересно. Хотел сказать я, а в итоге чуть не обоссал. Ёбана, фигура. Какая хоть? 23-я? Да. Ёма, нельзя же так пугать. У меня чуть сердечный приступ не случился. Ёма, это каменная. Хорошо, хоть он двери не слышит. Это странно. Так, это не так, это реально. Странно, ладно. Лесом иди. Вау. Ну. Фу, чуть не зашел. Чтоб не втыкал. Слово, есть свои плюсы. Тут Раша ни с кем не спутать. Ёма. Мне показалось ли только что два Раша было? По звукам, да. Потому что меня просто залагало. Ну, знаете, такие лаги неприятные. Прикиньте, если бы я вылез. Ладно. Идемте. Тут 100% генератор. Ну, ладно, не 100%, но вероятнее всего... но вероятнее всего тут генератор. Кстати, я, возможно, понял. Возможно, в двух комнатах подряд должен был заспавниться Раш. И первый Раш открыл как бы дверь второму. Ну, открыл дверь, и из-за этого второй полетел. Возможно. Но, кстати, такая очень опасная ловушка. Это как амбуш, по сути. Это прям рискованно. Давайте угадаем, мне тут идут секаторы. Мы бы могли открыть сейчас, но я не буду. Потому что... Ну, блин, ладно, откроем. Давайте, ладно. Да. Не густо, я ничего толком не получил. Только монеты и все. Вообще есть одно предложение. Какую нам тут сторону? Нам сюда. Смотрите, что мы можем сделать. И побежали. Ну, что добру пропадать. Да ё-моё. Ну хай. Ненавижу. Вот так. Я там просто пропастью видел. Ё-моё, у меня мышка немножко подзатупила. Господи, хайт. Ладно, пофиг, идемте. Фух. Идем вниз. Тут мухи. Довольно интересно. О, не туда, точно.
Еще и ты. Думаю, куда идти? А, покажи сюда. Нам, по-моему, в 34-ю. Ё-моё. Сюда. Да ё-моё. А этот цвет типа от золота идет или что? Или это я так ярко свечусь? А, кстати, весь полный контейнер батареек. А ну-ка. 35-я. Нас интересует 35-я? Нет, нас интересует 36-я. Ну, привет. Прекрасно. Кстати, газовая комната. Так, 37-я. Угарный газ. Угарный газ. Ё. Ах ты ж. Опасно. Опасно, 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 опасно. Надо подышать, надо подышать. Все, теперь можем идти. Нам получается направо. Ну да. Ё-моё. Куда дальше? Вот и вот куда нам дальше надо. Ух, все. Видите, если бы мне... Если бы не подошел, то, скорее всего, бы уже откинулся. Опасные вот такие комнаты. Особенно, когда там лабиринты. Так вот ты где, зараза. Чуть не попался. Как тебя, блин, обойти? Так, 39 и уже глаза Сика. Смотрите. Ух, надо готовиться морально. Ну, объективно, потому что мне, скорее всего, хана. Что как-то слишком много глаз за мной наблюдают в этой комнате. 42-я. А, стоп, на 42-ю. Это ж столько преодолеть. Это ж надо столько преодолеть. Если это 50-я, нам надо преодолеть 7 комнат и в 50-ю, когда заедем. Да. Нет, нам надо преодолеть 8 и заедем в 50-ю. Офигеть. 8 комнат. Надеюсь, тут будет не так. Достаточно часто. Следующая комната. Вау. Ладно, поехали. Давайте там вагонетка, чтобы была только там одна комната, а все остальное пробежаться. Тогда я не против. Ё-моё, чуть не упал. Давайте, давайте, давайте. Аккуратненько. Так, право. Пока что у нас расслабон. Прыжок. 45-я. Лево. Прыг. Туннель. Прыжок. 46-я. Сюжетный прыжок. Дверь заколочена, кстати. Это по концепции это могла быть идея Сика, поняли? Типа заколотить двери. Но тут притолкал вагонетку путеводный. Нет, не туда повернул, все. Хана. Там, кстати, даже голову повернуть нельзя. Ну все, на этом снова конец и снова 20 минут ролик. Ладно, ну как вы поняли, снова не туда повернул. Я, короче, придумал тактику, как надо будет делать. Ну хорошо. Ладно, большое всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.